Всем привет! С вами Дина и канал Коллекция рецептов. Друзья, не так давно на канале вышло видео с рецептом приготовления быстрого теста на кефире для жареных пирожков. В комментариях вы просили поделиться рецептом самого обычного простого дрожжевого теста для приготовления пончиков, беляшей, жареных пирожков и так далее. Кто помнит, раньше на рынке, в столовых продавали пирожки с ливером или плоские большие пирожки с картошкой, капустой. А еще жареные во фритюре сочные, ароматные, закрытые беляши. Все эти изделия готовились именно на таком тесте. Ну что ж, давайте готовить. Сегодня я буду замешивать тесто с помощью тестомеса, но это можно сделать и руками. В чашу выливаем полный граненый стакан воды, это 250 мл, подогретой до температуры 35-40 градусов. Туда же добавляем 15 граммов свежих прессованных дрожжей. Если будете готовить сухими, берите в 2-3 раза меньше. Всыпаем 20 граммов сахара, это столовая ложка без верха, и 2/3 чайной ложки соли. Венчиком перемешиваем, чтобы соль, сахар, а также дрожжи хорошо растворились в теплой воде. Вливаем 1 столовую ложку растительного масла, остальное нам еще пригодится чуть позже. И всыпаем 400 граммов просеянной муки. В зависимости от влажности и качества муки вам может понадобиться чуть меньше. Из этого количества продуктов выходит 700 граммов готового теста. Устанавливаем насадку крюк и сначала на малых оборотах, а затем на средних замешиваем однородное гладкое тесто без комочков, которое легко отстает от рук и стенок посуды. Конечно, вместо воды это тесто можно замесить на молоке, смеси молока и воды, а еще лучше на картофельном отваре. Вместо растительного масла можно использовать сливочное, маргарин или жир, растопленный до густоты сметаны. В результате должно получиться эластичное, очень мягкое и приятное на ощупь тесто. Слегка смазываем стол маслом, еще немного подмешиваем тесто, округляем его и укладываем в смазанную маслом миску для дальнейшего подъема. Накрываем чашу крышкой, влажным полотенцем или пищевой пленкой и отправляем в теплое место без сквозняков с температурой 30-35 градусов для брожения и увеличения в объеме в 2-3 раза. В зависимости от свежести дрожжей и температуры окружающей среды на это может уйти от 1 до 2 часов. Хорошо подошедшее тесто нужно подвергнуть обминке для удаления углекислого газа и насыщения кислородом, что в дальнейшем способствует развитию дрожжей, а значит увеличивает объем теста и готовых изделий. Вы только посмотрите, какое воздушное, пористое тесто. Быстренько его обминаем, снова округляем, накрываем пленкой, чтобы оно не заветрилось, и опять ставим в теплое место для второго подъема. На это уйдет всего 20-30 минут, и как только тесто подойдет, будем разделывать пирожки. А тем временем подготовим начинку. Поскольку тесто у меня совершенно постное, то и начинку в этот раз я решила приготовить такую же. Это будет картошка с жареным луком и грибами. Я заранее отварила картофель в подсоленной воде до готовности, слила отвар, хорошо размяла картошку и остудила ее. Отдельно обжарила на растительном масле большую луковицу вместе с нарезанными грибами, посолила их и поперчила. Сейчас остается все смешать и попробовать на вкус. Начинка должна быть не пересолена, но с хорошо выраженным вкусом. По желанию в нее можно добавить зелень или вовсе использовать любую другую на ваше усмотрение. Всего начинки у меня получилось 600 граммов. Главное условие, чтобы она была не холодная и ни в коем случае не горячая, а именно комнатной температуры. Ну что ж, друзья, вот так хорошо подошло тесто во второй раз. Рабочую поверхность слегка смазываем маслом. Муку лучше не использовать, иначе при жарке она будет гореть. Выкладываем тесто на стол, скатываем в длинный жгут и делим его на 14 кусочков, каждый весом по 50 граммов. Тесто подкатываем в шарики, укладываем их на смазанную поверхность. Сверху еще немного смазываем маслом, чтобы они не слиплись и не подсохли. Накрываем пленкой и даем отдохнуть 5-10 минут. Спустя это время можно приступать к формированию пирожков. Раскатываем каждый шарик в круглую лепешку и переворачиваем ее. Верхняя сторона шарика будет в дальнейшем лицевой стороной пирожка. При раскатывании тесто аж пищит под скалкой. Обожаю такое тесто.
Подготовьте место, куда будете складывать слепленные пирожки, и хорошо его смажьте маслом, чтобы они не прилипли к поверхности. На каждую лепешку раскладываем начинку по полной столовой ложке. Это где-то по 40 граммов. Ну а теперь лепим пирожки. Тщательно защипываем середину, а края теста как бы приподнимаем кверху. Хорошо слепливаем тесто, шов заворачиваем в одну из сторон и, слегка прокатывая пирожок, придаем ему вот такую аккуратную овальную форму. Во время разделки и лепки пирожков из теста улетучивается углекислый газ, и тесто опять становится более плотным. Поэтому, чтобы разрыхлить его, уже сформированные пирожки складываем на небольшом расстоянии друг от друга, накрываем их пленкой и оставляем для расстойки минут на 15-20. Хорошо подошедшие пирожки можно обжаривать. Устанавливаем на плиту сковороду или жаровню с толстым дном. Наливаем достаточное количество рафинированного масла так, чтобы оно доходило хотя бы до половины высоты пирожка. И нагреваем его до температуры 160 градусов. Сначала обжариваем те пирожки, которые лепили самыми первыми. Слегка их прижимаем, чтобы они лучше прожарились. И выкладываем в сковороду швом вниз. Таким образом, равномерно обжариваем пирожки с двух сторон. В процессе жарки регулируйте нагрев сковороды. Если пирожки будут жариться в недостаточно нагретом масле, они сильно напитаются жиром. А если фритюр чересчур раскален, то они быстро зарумянятся, а внутри останутся сырыми. Изделия с хорошей расстойкой получаются легкие, пузырчатые и равномерно прожариваются. Хочу обратить ваше внимание на фритюр. Он прозрачный, как слеза. И все благодаря тому, что мы разделывали пирожки на масле, а не на муке. В противном случае при обжаривании пирожков мука будет гореть во фритюре. Готовые пирожки выкладываем на бумажное полотенце для удаления излишков масла. Пока пирожки горячие, они очень хрустящие, а как немного остынут, станут мягкими. Поскольку тесто абсолютно постное и в нем совершенно нет сдобы, то его готовят безопарным способом. И при жарке в масле изделия из такого теста практически не впитывают жир. Итак, друзья, наши пирожки готовы, и я приглашаю всех к столу. А сейчас давайте посмотрим, какой пирожок внутри. Он еще очень горячий, сверху хрустящий, но мягкий. В нем много начинки, а тесто отлично прожарилось со всех сторон. Думаю, что от таких вкусных, аппетитных, золотистых пирожков точно никто не откажется. Желаю всем приятного аппетита. Друзья, чтобы не потерять этот рецепт, ставьте пальчик вверх. Спасибо, что смотрите мои видео и оставляете свои комментарии. Если вы недавно на канале Коллекция рецептов, подписывайтесь и нажимайте на колокольчик. Напомню, что у меня на канале есть рецепт бездрожжевого теста на кефире для жареных пирожков, а также отдельный плейлист теста, в котором собраны самые удачные рецепты. Все ссылки на экране и в описании. С вами была Дина. До новых встреч!